напрасно дули ветры, не напрасно шла гроза. Кто-то тайный тихим светом напоил мои глаза. С чьей-то ласковости вешней отгрустил я в синей мгле. О прекрасной, но не здешней, неразгаданной земле. Ни дни тет, ни моя млечность не тревожит звездный страх. Полюбил я мир и вечность, как родительский очаг. Все в них благостно и свято, все тревожное светло. Плещет рдяный мак заката на озерное стекло. И невольно в мире хлеба рвется образ языка. Отелившееся небо лежит красного тюрьма.